Всем привет! Вот, хотел бы рассказать, как у меня выглядят сайлентблоки подрамника. Можно заметить, что там трещинки появились. Это, получается, отслаивается, вот видите, отслаивается резинка от металлической как бы шайбы. Вот эта шайба, получается, это резиночка. Здесь вот непонятно, ну это металл, естественно, а вот там вот, где вот оранжевая, ну вот рыжая штука, там вот тоже непонятно, отслоилась там или нет. Здесь видим то же самое происходит. Видно, что чуть-чуть меньше, но вот отслоилась резинка. Будем сюда вот ставить эспандера. Сюда вот так пошатал, попробовал, немножечко, ну как бы не сильно шевелится, но шевелится. И зазор у меня вот примерно там, что там, на 5 миллиметров. Я имею в виду вот по самой нижней части, где может уже усилитель подстикивать. Ну то бишь вот здесь. Может 10 миллиметров там. А вот здесь вот меньше на самом деле. Подрамник у нас получается. Вот. То есть, ну тут тоже, да, около 10 миллиметров. Меня беспокоили звуки такие двойные, так, знаешь, тук-дук. Как будто вот, знаешь, как по двум рельсам проезжаешь. По одной ямке проехал, и такой вот именно звук двойной. Я вот сейчас смущаюсь, что сайлентблоки подрамника целые ли у меня или нет. Сейчас буду вывешивать подрамник на домкрате и снимать этот усилитель. Ну, не снимать, а откручивать, правильно скажем, вот эти болты. Эти ослабить, а эти откручивать полностью. И смотреть, палец, втулка шатается там сильно или нет. Если она хотя бы твердо ходит, то это еще более-менее. Все равно эспандер поставлю. Эспандеры сейчас, как говорится, хочу купить. Но у меня тут взяты на 50 килограмм. Со знающим человеком пообщался, который не первый раз уже эспандеры ставит. Вот он сказал, вот я вот фирму такой Рез Рус купил на 50 килограмм. Вроде не сильно такие твердые они, ну блин, твердые, но не сильно. И вот хочу их туда вот так поставить. Посмотрим, что из этого получится. Может, съезжу еще в магазин, куплю поменьше, но он советовал на 25 килограмм, на 20-25 килограмм. Попробую вот купить такие сначала, чтобы помягче было, потому что вот эта дубовая резинка, она реально будет, грубо говоря, никаких колебательных движений не будет оставлять. Ну, то есть немножко хоть чтобы играла, а это твердая будет, блин. Поэтому так. Продолжение видео, как поставить эспандеры для поддержания, так скажем, штатных сайлентблоков. Смотрите, я в общем открутил. Не забудьте на домкрате тоже подвесить, как я. Может не такой, а другой. Более удобно. Этот немножко неудобный. Ну какой есть, такой есть. В общем, смотрите, вот этот эспандер на 50 килограмм, как заявляет Рез Рус, да, у него отверстие маленькое. Я бы все-таки, наверное, сейчас поеду в магазин покупать с большим отверстием, вот как вот эта резиночка. То есть, если можно так представить, сейчас тут, наверное, не понять, давайте вот здесь лучше. То есть, видно, да, отверстие такое. То есть, он туда не налазит. То есть, если 30 килограммов, 20 килограммов, то он будет, как бы, получается, разопрется и встанет вот в эту чашечку. И будет таким образом, получается, придерживаться между этим усилителем подрамника и этой частью. Тут какая-то штатная резинка была. Я, наверное, ее аккуратненько сниму, помою и с собой возьму. И по нему буду мерить эспандер, чтобы уже непосредственно выбрать более-менее по размеру. Вам советую, то есть вот этот с каким-то небольшим колечком. Ну, то есть это самое маленькое, как я понимаю, внутренний диаметр получается у него. Ну, вот если вот ориентироваться по среднему человеку, взрослому, то есть вот по вторую фалангу, так скажем, полторы фаланги, так скажем, пальца. То есть сами там померьте, как примерно получается. Нету просто сейчас рулетки или линейки под рукой. Но имейте в виду, что вот такой вот, там на Озоне я заказывал за 157 рублей на 50 килограмм, он не подойдет. Ну и человек, который ставил уже столько на этих машинах, он говорит, что не нужно, слишком будет жестко. И, видимо, вот он мне говорил, что нужно подтачивать будет вот это внутренний диаметр, чтобы, извините, внутренний диаметр, чтобы она вот сюда, видимо, залезла. Я сначала недопонимал его, что он имел в виду, но вот сейчас теперь, когда разобрал, понял. Сайлентблоки, вот, смотри, болт М12, да, по-моему, он болтается там.
То есть я думал, что это все должно быть плотненько. Но получается нифига не плотно. И вот как-то мне не очень эта система нравится. Может, какую-то втулочку бы придумать бы. Ну, колхозить, наверное, уже ничего не буду. Все-таки надо ехать. И геморроя не хочу сейчас. А так бы, конечно, бы. Может быть, это и нормально. Ну, не знаю, мне кажется, это нормально. Сальные блоки вроде нормально. То есть, правда, у меня там сейчас зажаты. Но я спускал на домкрате, смотрел. Вот, он нормальный был. То есть там внутреннее отверстие. Там же резинка, получается, должна быть. Она у меня целая. Ну, давай еще посветим, посмотрим. Может, вы увидите, что целое. Ну, вот какие-то мелкие, вроде как будто трещинки есть, но это вообще, по-моему, не критично. Вот. Так. Все-таки хочу знать, какие у меня там салимблоки, а мне так плохо видно. Ну вот. И давай. Сверху тут уже, наверное, не получится. То есть, имейте в виду, у кого уже вот так вот отслаивается, то, наверное, уже скоро им придет конец. Не видно нифига. Так, ну вот как-то так. То есть, видно, что ржавые салимблоки, видимо, не менялись. Все, это видео дополню, как установлю, как куплю, и так далее, и тому подобное. По передним салимблокам хотел вам рассказать у себя. В общем, у меня тоже салимблоки здесь нормальные. Вот. Я, вот видите, там эспандер закреплен у меня. Я хочу сделать, ну как, не как человек советовал, из покрышки вырезать кусок толстой резины. А я сделаю все-таки из этого эспандера, все-таки уже купил его. И поставлю его вот сюда сверху, потому что вот эта втулка, она должна предохранять вот здесь стоять. Сейчас покажу, как сделать. Салимблок вот в принципе нормальный. Где там трещина есть, посмотри. Вроде нету таких, ну я имею в виду видимых, что прямо вы там сейчас увидели. То есть в целом салимблоки хорошие, но блин, видно, что как будто бы не до конца салимблок. Кто так делает? Я вот вижу в точке опоры желтые салимблоки полиуретановые, у них, по-моему, до конца салимблок идет, вот сюда резинка. Некоторые двойные салимблоки ставят, то есть с одной стороны и с другой стороны. И вот этот кусочек трубки подпиливают с двух сторон, чтобы одинаковое расстояние выждать. Не знаю, прям такая дешевизна чувствуется здесь. Вот, в общем, резинки целые, все равно буду эспандеры ставить, дабы их сохранить. Ставить их буду вот так, то есть это штатно останется. Так, где эспандер-то? Куда? Вот. И половинку отрежу. То есть не целый такой бублик поставлю, а половинку. То есть, чтобы на две части было. Все-таки, ну, надо как-то применить это все. И, в принципе, он здесь нормально станет. То есть, если что, на краях у меня наждак есть, я еще и подточу там одну часть, ну, две части, вернее. То есть, посередине, например, вырежу. Если неровно будет, потом еще на наждаке так вот подточу. И сюда вставлю. То есть, вот этот целый бублик, он, конечно, сюда не встает. Это надо понимать. То есть, вот не встанет. То есть надо половинку пилить, даже может даже меньше. Ну, то есть 1/3 или половину хотя бы. Вот. В общем так, поеду сейчас в магазин примерять бублики к задним салимблокам и дальше уже продолжим видео снимать. Добавлю видео, как правильно приобрести эспандеры для салимблоков подрамника. В общем, ранее я говорил, что вот такой фирмы я купил Резрус. На 50 килограмм заявление было. Сжать, ну, как бы до конца, получается, не могу. Сейчас приехал в магазин в наличии, посмотрел. Другой фирмы, но какой-то российский. Заявлено 50 килограмм. Но я думаю, что это не 50. То есть тут как бы килограмм на 20, на 30 я спокойно сжимаю. Ну, то есть в 2 раза меньше. Вот так я тут, типа 50 не могу сжать. А вот типа здесь 50 я могу сжать. Ну, получается так, что все врут. И либо не договаривают. Поэтому вот эти 50 килограмм, я думаю, что где-то около 30-25. Здесь не указано было сколько. То есть тут тоже все понятно, да? Килограмм на 20, наверное, есть, да. Этот как будто чуть-чуть. Хотя нет, мягкий.
Это у этого кольцо жестче, но килограмм на столько же, по ощущениям. Поэтому буду что-то ставить либо это. Почему взял два? Чтобы под стандартную вот эту шайбочку, которая была там сделана, прокладка, видите, выштампована уже, я взял вот этот саленблок. То есть, чтобы он максимально был, натянулся на чашечку, которую я говорил ранее. Вот этот взял за счет вот этой толщины. То есть, вот этот толще, этот тоньше. Посмотрим, как это будет выглядеть. И уже по факту вам расскажу, какой лучше брать. Ну, вот по моему ощущению, лучше, конечно, взять вот такой, наверное. Он хотя бы сожмется и еще подрастянется, получается. Ну, главное, чтобы не порвался. А здесь как будто тонковатый. Ну, может быть, и этот, кстати, будет нормально. Тоже как вариант. Так что видео засниму еще, как я буду ставить сейчас. И итог, что получилось. В общем, ребят, поставил зеленый саленблок, зеленый эспандер на саленблок. Очень хорошо, в принципе, вставился. И прям видно, что сжимается мягенько, так скажем. Вот. Поэтому, кто будет ставить, ставьте такие вот менее упругие. Сейчас я для примера вам покажу, что значит упругие. То есть вот есть такие колечки. Они вот здесь вот реально, ну, грубые. Прям вот палец хреново прожимается. Вот здесь они такие же примерно, но чувствуется, что мягче. То есть эластичный как будто бы. То есть вот даже палец проминается. Поэтому берите вот такие, не пожалеете. Ну, единственное, что за качество не ручаюсь, потому что все-таки Россия. Где-то может порваться, трещину дать или так далее. Но они хотя бы видно, что чувствуется, что демпфирует. Реально, то есть вот легко, например, да. А вот у этого нифига, то есть он прям как косточка такая. То есть не, он как пластмассовый такой. И вот это, естественно, резрус. Но резрус я поставлю наперед, там, а половинчатую, половинки сделаю и все, пойдет. Эти я сдам, вот так договорился, так скажем, с магазином, что какие-то возможности. То есть поставлю такие, там дальше видно будет. Ну и по происшествию, так скажем, некоторого километража тоже буду смотреть, снимать, если что, видео. Добавлять, так скажем, на свой канал, если что. Будьте в курсе, так скажем. Если ты зашел случайно на этот канал, так поставь колокольчик, поставь лайк, пропишись на этот канал, и все у тебя будет хорошо. Со своим Nissan Leaf у тебя будут какие-то доработки интересные. Поэтому пока вот так поддомкратил, там в ту сторону немножко скинул, тоже посмотреть, чтобы. И то есть, в принципе, все легко снимается, даже можно не вывешивать, ну, не поднимать этим домкратом, ну, не придерживая. Но я сделал на всякий случай, потому что фиг его знает, первый раз делаю. Аккуратно, не тороплюсь, вы тоже не торопитесь. И все нормально будет. Так что так. Все, если что, видео дополню, конечный результат, и, наверное, прокачусь, потом скажу, побрякивает это двойной удар или нет. Потому что втулки стабилизатора я все вот смазывал графиткой тоже. Вот, они у меня были там, ну, тяжело заходили, то есть их хомутом тяжело обжимались, поэтому как бы на это грешить тоже нет смысла. Косточки стабилизатора, шаровые опоры вот я не знаю точно, но у меня не зашприцованы, то есть масленка стоит, поэтому там хоть какой-то люфт, но он должен устраниться. На рулевом наконечнике то же самое. Где он там есть? Вот он. Поэтому рулевая тяга в хорошем состоянии. Остальное я не знаю, что может побрякивать. И саленблоки рычагов тоже в хорошем состоянии. Поэтому смотрите и делайте так же. Хотел бы рассказать про нюансы, если вдруг будете другие ставить эспандеры, более пожестче, там, например, да, и они по отверстию не будут сходиться, просто смажьте их хотя бы графитной смазкой вот так вот, чтобы они на ту чашечку залезли легко и проблем нету. Я так сделал с тем эспандером, и в принципе нормально. Так что так, всем на заметку. Ну вот, ребят, финиш. Как я поставил эти эспандеры на саленблок. Смотрите, подрамник прям реально прижался к лонжерону. То есть видно, что вот в этой части, самой верхней части, где типа вот эта металлическая часть отслаивалась от, как называется, от резинки, она прижата. То есть она видно, что прижата, и теперь намного лучше.
Видишь, фокус сделал специально. Вот здесь то же самое. Там я видел. Сейчас я еще немножечко подрамник опущу, но у меня он совсем тут как бы это просто придерживается, чтобы свободный ход был у меня. И посмотрим, насколько упустится. Если упустится, тоже сниму. Но, скорее всего, нет, потому что вот эти эспандеры дают поддержку, чтобы саленблоки не вытягивались, так скажем, и не надрывались. То есть они, получается, подрамник все время в подвешенном немножко состоянии на резинках. Какие-то удары, резкие удары, причем это все начинает как бы рваться. Вот, видишь, то есть трещинки видно, но нет щели. До этого была. Сейчас посмотрим еще по передку. Ну вот, мужики, распилил эспандер фирмы Rez Rus. Вот, пополам. Вот такой ножовочка, легко пилится. Единственное, что надо в тисках зажать, чтобы все ровненько было. Я вот, у меня тисков нету, я к соседу тут сейчас ходил, в тиски зажал. И аккуратно за 2 минутки буквально тихонечко сначала по периметру, ну то есть по кругу прошелся, рез сделал, чтобы как направляющее было. И все. Сейчас посмотрим, как я буду ставить. Либо ее вверх вот так вот буду ставить, либо вот так. Ну, по ситуации сейчас там. Ну так, короче, собираюсь ставить передние эти резиночки под подрамник. То бишь там штатная получается резинка, самодельная вот эта из эспандера сделанная и зажата шайбой. В моем случае сейчас все прижато с домкратов, ну не, да, с домкратов вот все снято, то есть дочурка не влияет, то есть она вот снята. С домкратов снято, видите, щели уже больше нет такой, которая вот раньше была. То есть таким образом, что мы его поджали, и щель теперь, ну, прям даже нет, ну, реально не чувствуется, не видно. И саленблок будет служить дольше. Понятно, что в идеале это все меняет, но если бы оно хотя бы ходило бы, и денег бы стоило бы хотя бы какие-то эспандеры ставить, чтобы не тратить сейчас очень много денег. Поэтому примите на заметку, не поймите меня, пожалуйста, неправильно, я только за здравый смысл, но в тот же момент, чтобы не разваливалась и не ухудшала конструкцию заводскому, так скажем, автомобиля. В моем понимании, что вот эта ситуация будет хотя бы сейчас предотвращать, а некоторые ниссановоды, ну там, ноутов, тиидов, экстрейлов, по-моему, еще каких-то ниссанов, они говорят, что это навечно. Поэтому дай бог, чтобы все это ходило, ну и вам тоже, чтобы это был как помогающий видеоролик для того, чтобы свою жизнь немножко сделать лучше и чуть-чуть богаче. Все, всем всего доброго, счастливо и удачи.